Типом борьбы двигает неосознанное подсознательное убеждение, что только власть и контроль могут обеспечить им желаемую безопасность и помочь обрести любовь. Тип борьбы учится реагировать на чувство заброшенности с самого детства презрением и гневом, чтобы запугивать и стыдить других людей. Нарциссы относятся к другим так, как будто являются продолжением своих родителей, зеркаля их поведение и проецируя их на других людей, тем образом самоутверждаясь, да, таким образом. Обычно они авторы не прекращающихся монологов. Вы знаете таких людей, которые говорят только о себе, про себя и другие темы им совершенно неинтересны. Он может относиться к попавшим под его влиянием, типом ступора или уступки, с пренебрежением, уничтожая и подавляя их. Цена за вступление в отношения с ярко выраженным нарциссом – это самоуничижение. Как я часто говорю, нарциссы не вступают в отношения, они берут пленных.